Між іншим, між іншим. Моє вітання в ефірі програма між іншим. В студії Леонід Дудко. Говоримо про обмеження видобутку нафти. З нами на телефонному зв'язку директор науково-технічного центру Психея Сергій Сапігін. Доброго дня, пане Сергію. Добрий день, Леонід. Добрий день, слушатели. Е, От рішення ОПЕК про обмеження цін на нафту призведе до її здорожчання, я так розумію. А решение, решение может быть воспринято участниками э, биржевых э, спекуляций как э, сигнал на то, что цена может вырасти. То есть я, я бы... Дело в том, что от решения ОПЕК не меняется э, экономика, не меняется соотношение предложения и спроса на рынке. То есть мы сейчас говорим лишь о реакции спекулянтов на те или иные события на рынке. Сейчас, если ОПЕК говорит о своих договоренностях, спекулянты реагируют на это повышение цены, да. Но ну, мы знаем, что, как только подобные решения ухваливались, завжди, как вы говорите, спекулянты этим користались. Безусловно, в этом состоит роль спекулянтов спекулянты э, выигрывают не на э, каком-то соотношении высоком или низком, спекулянты выигрывают на изменениях цены. И они, понятно, раскачивают ситуацию. До речи, вот поясните трошки эту историю этих спекулянтов. Это посредники между виробниками и, соответственно, покупцами? А, дело в том, что на бирже цена определяется не спросом предложением, или я бы сказал, не столько спросом предложением, сколько различными финансовыми инструментами. Это фьючерсы, это различные деривативы, цены бумаги и так далее. А, то есть доля а, в ценообразовании а, соотношения спроса и предложения то есть доля реальных сделок с товаром составляет порядка 3-5% от всего движения денег на бирже. То есть це це є в значній мірі результат безживих спекуляцій, результат дій безживих гравців, хедж-фондів, банків і так далі. Пана Сергію, скажіть, будь ласка, а що ми можемо спрогнозувати, які будуть етапи подорожчання? А, Леонид, вы меня провоцируете на то, что подорожчание обязательно будет. Давайте подумаем, всегда за подорожанием, как, как что происходит на бирже. Сначала спекулянты реагируют на новость подорожанием, потом тренд разворачивается, и чем выше произошло подорожание, тем ниже цена потом опустится. После этого подорожания, скажем, звучит в новостях это так, цена снижается после подорожания вчера. И вот в часовом вымере, как это все будет выглядеть? Ну, смотрите, поскольку, поскольку мы видим реакцию рынка буквально вот вчера, вчера, сегодня, такой значительный рост, то точно так же рынок может достаточно быстро откатить и назад. Тем более, что если посмотреть по сути, кто, кто заинтересован в том, чтобы цена выросла, и, и кто скажем, так осторожно относится к с прогнозом и дальнейшем развитию событий, то мы видим, что среди стран ответ ситуации не столь однозначно и, скажем, их ряды не столь дружны. Иран, Иран, на мой взгляд, не собирается поддерживать эти изменения, потому что он только вышел на досанкционные объемы экспорта нефти и в ближайшее время планирует их убоить. Иран не заинтересован в том, чтобы значит, происходили какие-то ограничения. А Российская Федерация дистанцировалась и там вообще очень смешно выглядит, как Россия заявляет о снижении объемов добычи и экспорта Ираном, а Иран заявляет о снижении экспорта российской российской нефти на мировой рынок. Да, допустим, Венесуэла, которая являлась основателем ОПЕК основателем в свое время, ее экономика в жучайшем состоянии. Конечно, она играет на то, чтобы цена была выше, потому что для них, для, для страны это, по сути, вопрос жизни и смерти, потому что на сегодняшний день доход, размер ВВП на душу населения самый низкий за последние 30 дней. Можно же за рахунок не обмежения, а за рахунок, так бы и обигу? А, за, за рахунок обигу не получается, потому что страны сейчас как раз пытаются ограничить и распределить квоты, квоты, которые есть между ними, между странами ПЕК, то есть перераспределить доходы. Но я бы здесь еще посмотрел э, на интересы, которые э, мог, можно увидеть, если м, попытаться проанализировать, кому выгодно э, скажем, высокие цены, кому выгодно, выгодно низкие цены. И на самом деле снижение цен с уровня порядка 80-100 долларов, которые были еще в 2014 году до сегодняшних 30-50 долларов за баррель, на самом деле они выгодны значит, нескольким игрокам. А кому самое вот? Здесь, здесь я бы, я бы в первую очередь выделил парочку стран. Это Саудовская Аравия, которая на самом деле при снижении цен она получает, скажем, такие неограниченные возможности по захвату, по захвату внешних рынков, имея нижайшую себестоимость среди стран-членов ОПЕК. Поэтому и, и сейчас, если посмотреть заявления э, министров, министров э, нефти э, разных стран, то мы видим от резко радикальных выступлений той же Венесуэлы до достаточно сдержанных выступлений Судовской Аравии, которая... Следует сказать и про Соединенные Штаты Америки, поскольку после победы Трампа а, значит, в президентских выборах он позиционирует свою по, себя и политику Штатов на воздухе было мощность Америки. До речі, от, а, в цьому да. пана, Сергій, в цьому контексті можливо, що США теж спробують на цьому зробити і видобуток сланцевої нафти? безусловно, следует, следует понимать, что, говоря о себестоимости добычи сланцевой нефти на уровне там, 40 или 50 долларов за баррель, это какие-то усведенные показатели. На самом деле есть и выше себестоимость, но есть и ниже. Это первый фактор. То есть при снижении цен ниже 40 до 30, а по некоторым оценкам и ниже, все равно сланцевая нефть будет добываться. Второе ⁇ это технологии добычи сланцевой нефти, так называемый гидроразрыв, рейтинг, который активно используется для этого. Они за последние годы подешевели вдвое. То есть сейчас в, в добычу нефти вводятся новые технологии, новые прорывные идеи, которые будут снижать затраты на на добычу нефти в Соединенных Штатах, значит, будет увеличиваться объем ее добычи, и на сегодняшний день Америка стала метаэкспортером нефти. И если посмотреть, что происходит в геополитическом поле, то мы видим, что у Америки есть свои интересы в снижении мировых цен на нефть, в том, чтобы стать не только экспортером, но и игроком, мировым игроком в поставке углеводородов на рынок, в том, чтобы сделать приток денег Соединенных Штатов Америки на экспорте углеводородов и, главное, определить отношения и уменьшить роль Российской Федерации на геополитическом рынке. До речи, а вот сейчас, на этом зараз, зараз на этапе, вот, насколько я потужным экспортером с Штатов штаты? А Соединенные Штаты сейчас не... Мы всего лишь говорим, что они обеспечили полностью свои внутренние потребности и разрешили экспорт нефти. То есть говорить о том, что сейчас Соединенные Штаты являются экспортером, ну не, не то, что преждевременно, они практически объемы очень малые. Но поскольку, поскольку принято решение об открытии стратегических... не экспорта, то роль Соединенных Штатов на мировом рынке будет достаточно быстро возрастать и в поставках жирного газа в Европу мы уже видим, что Соединенные Штаты диктуют свою политику в ценообразовании, которая вовсе не устраивает Россию, которая раньше могла значит, монопольно определять цены на, на европейских рынках. Просто таким чином Сполученные Штаты Америки может в покласть российскую экономику и академия фактически сыройным придатком, то есть цена нафта, газ. Я думаю, что это одна из целей, которая в ставится перед Соединенными Штатами. И, тут, и тут, тут очень интересно, что страны, которые заинтересованы в снижении цен на нефть, у них свои интересы, но значит, и эти интересы разные. Однако сам вектор на снижение, мне кажется, что он, то есть это ну, как бы не случайное совпадение интересов нескольких стран на мировом рынке. Ну и, кстати, крупнейшие потребители энергоресурсов тоже, кстати, заинтересованы. И правительство стран видит выход из сегодняшнего экономического кризиса именно в дешевых энергоносителях, в уменьшении себестоимости продукции за счет снижения вот этой топливной энергетической составляющей себестоимости. Поэтому мне сейчас видится, что заинтересованных снижением цен на нефть значительно больше, чем заинтересованных в ее росте. Ну, до речі, на фоні цих заяв ОПЕК, що будуть обмежувати видобуток, деякі експерти схиляються до того, що біржові спікулянти десь до 60 доларів за барель, десь так піднімуть вартість? Це може бути, Ну лініт, опять же, чим вище буде поднята ціна. ціна... тем следующая цель будет ее снижение э, этой цены. И вот эта вот раскачка рынка, э, я считаю, что сейчас мы входим э, в период э, очень высокой э, такой вот э, нестабильности э, цен, цен на нефть, на, на энергоносители вообще, потому что нефть является производной, э, многие энергоносители являются производными от цен на нефть. И вот Именно эта раскачка является главным свойством, главной характеристикой мирового рынка нефти, который, который, кстати, нам надо учитывать и понимать, что Украина на сегодняшний день на 80% зависит от внешних поставок энергоносителей, и мы будем зависимы от вот этих внешних колебаний цен на нефть. Это будет также раскачивать нашу экономику. Ну, насколько я что Украина и ОПЕК, и это может быть не отрывалым, как чтобы оно было. А дело в том, что любые договоренности ОПЕК на следующий день нарушались этими странами, поскольку у каждой из них, как говорится, своя рубашка ближе к телу. И что далеко ходить, допустим, Иран даже не под, скажем, давлением добровольных обязательств которые сейчас берут на себя страны ОПЕК. А под давлением внешних санкций все равно шли поставки нефти на мировой рынок. Это были нелегальные поставки. Да, это были проблемы в валютной зоне, в долларовой, в еврозоне. Однако, эти вот контрабандные поставки, они, они все равно были есть, и нарушения странами ОПЕК. аравия заявляет о необходимости создания действенного инструмента мониторинга этого, этих объемов добычи каждой страны. Пане Сергею, у нас буквально 30 секунд осталось. Такое еще запитание до вас. Скажите, а это как может позначиться на вартости пального в Украине? А, ну, поскольку, поскольку Украина на сегодняшний день импортозависима, это значит, что все те колебания, которые происходят на биржах, которые происходят на мировом рынке, на европейском рынке. Они отражаются в котировках в ведущих котировочных агентств. И если наш рынок мы будем привязывать к этим внешним колебаниям, то мы будем все время бегать, э, э, смотреть, что там происходит на стеллах. Зрозуміло, э, зрозуміло. Пане Сергію, дякую. Час, на жаль, вичерпався. Нагадаю, да, що... да. на телефонному зв'язку з нами був директор науково-технічного центру психія Сергій Сапігін. Вів программу Леонід Дудко. Щастиво між іншим.